первый заморозок. Да. Да, Фокси. Все замерзло, да. Пришла моя рыжая. Пришла моя рыжая, еще все еще сонная мартышка. И еще сонная мартышка. Как вовремя я вчера сорвала огурец. О, вторая чапает. Да? Где у нас тюфзик? У нас тюфзик сидит, тоже спал. Где у нас спали? Да. Вот. Так что все. Да, ты со мной согласен, тюфсы? Да. Да. Давай, залазь. Давай, залазь сюда. Давай. Вот так, умница. У нашего тюфсика такая интересная особенность. Похлопаешь по тому месту, куда ты хочешь, чтобы он залез. И он как собачка залазит туда. Вернее, не как собачка, ну, то есть собаку всегда хлопаешь по месту, и она заходит. Или идет туда, куда хлопаешь. А это точно так же с котом. Похлопаешь, он туда раз, так, шесть. Иди. Все. Сидят две. Наверное, будет плохо видно. Параллельные коты. Все. С поставленной задачей. Все, скажи, справились с поставленной задачей. Все. Все сгрызли. Такое все красивое. Ой. Птички порхают. Да. Здравствуй, здравствуй, мороз. Королевские опята. Все еще никак не заопятится. Ой. Начинаю потихонечку. Ой, как красиво. И видно, и слышно, как листики падают. Растут касатики. Ну да, они все больше и больше. Вон там в середине. Посвежее, а эти... Класс. Поле какое шикарное. И березка. Листики падают. Прям листопад. Да. Ой, бежит мой полосатый кот. Да, ты бежишь. Мяу. Чё ты мяу? Ты бежишь? Да, быстрее. Я тут, дома. Да, вон смотри, как березки. Листики падают.
Да. Ой, не знаю, сколько градусов, но так свежо. Я вчера с устатку завалилась спать. Еще 11, по-моему, не было. В общем, рано легла спать. Для меня это не свойственно. Вот. И проснулась рано. Ой, какая красота. Ой, прям хоть. Я присела заснять травку. Мр! И этот мыр прибежал. Да? Да? Все ты, боты. Что там у нас? Что там у нас, скажи, такое интересное. Мяу. Что ты мяу? Тебе не холодно, мяу? Ушастый. И сморозил. Да, вовремя я сняла огурец. Сидит хитропузия. Он как-то так умеет собраться в такую всегда овальную пушистую точку. Да, Тёсик? Ой, какие лисики. Да? И ты тут? Да, и ты тут. Сейчас же упадешь. Морда ушастая. Я тут решила листики поснимать. А тут тюфсик, тут как тут. Ой, вообще красиво, конечно. Все ты, боты. Фоксик умный кот. Он ходит на улицу только тогда, когда тепло. О, конечно, красиво это все. Яблоки. Как там? Яблоки на снегу. Господи ты, боже мой. Розовое на белом. Мяу. Ты подпеваешь правильно? Яблоки на снегу. Да? Ой. Ой, они подмерзли. Хи-хи. Капец. Ну, это самое льдом немножко покрыто. Яблоки со льдом вон. Прикольно. Извиняюсь, что я опять чавкаю. Не могу удержаться. Прошлась, и следы мои видны. Поэтому не хочется шастать по инею. Что, птички там? Птички. Ну что ты, морда? Пошли домой. Всем приятного утра. Целую, обнимаю. Чмок-чмок. Псик тоже не выдержал. Да, пошел попу морозить. Скажи,
ты на улицу, я на улицу. Ой, господи, что-то телефон уронила.